Женя Харитонов. Один садится за занавеску, в занавеске прорезь, гости подходят, посовывают хуй, тот должен угадать, ничей хуй. В стакан со слабым вином обмакивают хуй, стакан подносят от гатчика в другую комнату, угадай, чей хуй побывал. Один Людовик идет в другую комнату, ему гасят свет, включают тихую музыку, на цыпочках влетают гости, сон эльфов. Сообща водят по нему всему перьями или цветками, Людовик и эльфы. Он так сожмется, губы закусит, больно-больно, я приостановлю. Потерпи, потом все время будет туда хотеться, ляг лягушечкой. Он ослабеет, но теперь говорю, так полежим, замрем, и ты чувствуй его в себе, как он в тебе, как ты на нем насажен. Пожимай, поражимай, ну как тебе хорошо? Хорошо, шепчет, ну давай пойдем дальше, тебе надо там разработать. Все, теперь всегда будешь хотеть хуя, думать о хуе. Теперь ты, наконец, больше не мужчина, скажи, я больше не мужчина, я больше не мужчина. Ой, осторожней, всех глистов подавишь. Только все из комнаты уйдут, а он уж знает. Я говорю, алло, алло, он говорит, так, блядь, и знал. Пошел нахуй, молчание, я говорю пересохшим голосом. Дай хуй пососать, он говорит, так и знал, блядь, пошел нахуй. Я говорю снова, дай хуй пососать. Он говорит, сука, блядь, иди нахуй. Время проходит, я говорю, все равно у тебя приподнялся, надо тебе кончить. Он говорит, сука, ступай, дверь запри, я к нему, как солдаты на корабле, тихий час, тихий океан, лучше всего молодого простого уговорить, на грузовике, на мощной брызге на заре, расстаться навек в копне по дороге сельского клуба, размах, айстухай, сутулка, сутулкин, бог. Ой, малецок, какая у нас хуйка, большая, носки мохнатенькие, топ, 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 маки во враге, норы, поры. В коже. Иван Грозный. А ну-ка, малюта, вылежи мне сапог и выеби своего сына. А мне безнаказанно, я что хочу, то вам, блядь, и скажу. Юноши, бейте его, а, блядь, разгул. Все равно вас много на земле, я здесь царь и кого хочу. Утоплю, закричу страшным криком, и вы упадете, оглушу, задушу и в порфиру завяжу. Я устал понимать людей, оркестр туш. Я безнаказанный царь на земле, слава обо мне переживет века. А о вас, голубях, никто не вспомнит. А я с грозным именем славен навек. Любой человек мечтал бы, как я иногда, и памятник мне возводит, что я не считаюсь ни с кем. Мне такая власть, я не должен ни с кем считаться. Мне выпал редкий случай убивать, ебать и соплями украшать лысых ученых в говне запеченных. У меня уже такой одухотворенный вид, что со мной никто не хочет целоваться. Все равно, что целоваться с книгой. Хуй, да, я видел немало хуев, кое-какие побывали и во мне. Кое-какие тоже хотели бы повидать немало хуев и использовали меня за того хуя мужчину, который побывал бы и в них. О, мои молодые прыщи, которые больше не выскочат. О, запах бицелина. Ухо примялось от телефонной трубки, и пальцы замучились ее держать. А удовольствие из удовольствий... Когда он ждет, что ты начнешь сейчас приставать или еще что-то, а ты ничего, ты спокойно кладешь его в другую комнату или вместе с собой и не трогаешь. Несказанная сладкая красота морали. А то какой-нибудь дурак фантазирует, что я его обхаживаю, какой ужас. Мне и в голову не придет, а он, оказывается, воображает, что я его идиота хочу. Ладно, сейчас попишем стихи, а потом будем писать вот эту большую вещь, после которой нечего будет в жизни писать. Волшебная палочка и волшебная дырочка. Жил-был поэт, поэт любви, он наковырял из носа козявок и запихал их себе в жопу. Опять перо выпадает из рук. Нет, не стоит вытаскивать на свет дня то, что смотрится только во мраке.